Выполняем систему, чтобы уехать, блядь, с Норвегии. С Норвегии, чтобы уехать в Латвию, пройти тест в Осло в воскресенье. А я уйду не слышно, если я не нужен, если я здесь лишний. Капли бьют по крыше и по щекам, такой дурак, такие дела. И надо бы забыть нам, когда жить там, выживать нам. Тупо подают без сил от сквозных от пустых. Мама, меня прости. Но неужели твои слезы что-то тебе дали? Ты быстро появилась, так же быстро забрали. Ты самый грязный лорд, что был на моем пути. Посмотри, я давно не в себе, я без сил. 200 километров в час, если не сейчас, буду главным дураком. Как же это про нас? Опять спят, чертов, я твой финальный выстрел. И мы давно уже не близки. Да оставим в машине, ты все, приеду. А я уйду не слышно, если я не нужен, если я здесь лишний. Как мы спали, бля, ёпти. Капли бьют по крышам и по щекам. Такой дурак, такие дела. Не надо бы забыть нам, как-то жить там, как-то выживать там. Тупо подаю без сил от сквозных, от пустых. Мама, меня прости. Снимаю вряд ли лимонад. События, как залпом канонад. Ты родственники больше не звонят. Только ты мам спросишь, как дела. Я опять соврал, чтобы ты не плакала. По ночам просто не из вашего теста. Спасает только искренность и музыка из детства. Я прохожу дождем мимо твоего подъезда. Вспомни, как было хорошо тебе с ним, когда я ушел. А я уйду не слышно, если я не нужен, если я здесь лишний. Капли бьют по крыше и по щекам. Такой дурак, такие дела. Не надо бы забыть нам, когда жить там, когда выживать нам. Тупо подают без сил от сквозных, от пустых. Мама, меня прости. Джимми, Джимми. Чача, плитка, плитка. Стены, стены. Капли бьют по крыше и по щекам. Такой дурак. Ты бы сейчас бы с Норвегии не уехал. Не надо бы забыть нам, когда жить там, когда выживать там. Тупо подают без сил от сквозных от пустых. Мама, меня прости. Свои люди везде. Ценит больше. Человеку берешь все. Покатаемся напоследок. Саня такой молодец, такой приветливый, такой хай-хай. Дави нахуй, я еще дверь открою. Ну шучу, так нельзя. Хорошо, когда тебя не понимают, да? Направо сюда, да? Да, сюда. Тут на кемпинг направо. Да смотри, как тут все. Вау! Нифига. 100%, 200% скидка. 200% скидка. Все, берем. А мы тут насадили картошки уже, да, почти. Думали, все. Саня вообще взял это самое с собой пальто, блядь, для Нового года. Но... Ну давай, вон, точно, на поляну эту. О, маэстро. Туши свечи. Бля, гораздо красиво. О! Как логи, блядь, цепанула-то баба, пошла в очках, смотри на дорогу. Как логи, цепанула-то, что пошла. Нет, стой, да вон туда, о, ставь и все, да, да, вообще. Вариант вообще нормальный. Ну, вдоль только ставь. Типа. Вдоль ставь. А, можно вообще. Вот так туда. Этому, блядь, да, да, да. Тут хостел, понимаешь? Тут уже проще, ладно, полотенце с собой будем брать. Ну вот, тут погорать.